Я немножко приболела была. У меня был очень... Я увидела это, продаются такие пластиковые. Уже когда после того, как я его подремонтировала, мне уже не хочется его отдавать. И я, наверное, его оставлю себе. Что я снимаю сейчас на другую совсем камеру, хожу уже. Давно, кстати, влоги месяца 2-3 точно я снимаю. Включила камеру и снимаю влог. Смотрю на небо, говорю спасибо, Бог. Всем привет! Немножко расскажу, покажу. Я не выпускала домашние влоги уже давно. Немножко покажу, расскажу, чем я занималась в этот период. Почему я не выпускала домашние именно влоги. Я немножко приболела была. У меня был очень заложен нос. Причем страшно заложен. Температура была невысокая, 37,3. Но сейчас вот немножко горло еще осталось, нос заложен, заложенность еще осталась. Но домашних влогов я не выпускала, я не то что ничего не делала. Я делала все потихонечку, сейчас покажу, расскажу, что я делала полигонечку, что могла. Одно из увлечений моих, что я делала вот такие вот коробочки для документов. Вот такие вот. Ну, просто ставишь, и там документы у тебя, как папочки. Вот такой вот вещь. Я увидела это, продаются такие пластиковые. Но сделала я такие сама. Так, вот это одна, еще там. И вот здесь вот тоже такая же стоит папочка. Это уже старенькая она. Немножко порвалась, ее надо переделать. Вот коробочка, которую я тоже переделала. Этой коробочке уже почти год. Она уже такая развалилась вся. Я ее выкидываю. И сделала я новую. Сейчас у меня уже стоит в туалете. Я сюда складываю просто бумагу туалетную. Вот такая вот коробочка новенькая. Поставила ее сюда. Та немножко была побольше. А это я сделала прям по размеру. Коробочку в туалет поставила. Мне нравятся такие коробочки. Очень удобно. Туалетная бумага здесь. У меня тут полочка. И вот здесь вот она лежит. В общем, ловите на заметку, что вот так вот можно хранить туалетную бумагу. Потому что я ничего не хочу на стены вешать. А вот так вот меня устраивает. Я занималась. Я, в общем, помните мой камин. Кто не помнит, я оставлю в комментариях закрепленных или под видео описании мой камин, который у меня был. Я его ободрала, обклеила заново бумагой и сделала вот такие вот штучки. Осталось только это все вот превратить вот в такой кирпичик. Я только вчера все обклеила. Он подсохнет. И я буду все вот это вот так вот обделывать. Покрою это все либо салфетками, либо бумагой. И потом покрашу. Я, конечно, хотела его отдать кое-куда. Но уже когда после того, как я его подремонтировала, мне уже не хочется его отдавать. И я, наверное, его оставлю себе. Он меня полностью устраивает. Тут стирочка у меня висит. Так что домашние дела, они не стоят на месте. Они все равно двигаются. Все равно я что-то делаю. Я без дела не сижу. Так, что еще хотела показать? А, другую еще коробочку. Немножко темно. У нас сегодня прям на улице. Прям очень-очень пасмурно. Я не знаю даже почему. Наверное, дождик идет, осень. Сегодня у нас... Какое число, Милан, сегодня? 5 ноября? Наверное, сегодня 5 ноября. Да, сегодня 5 ноября. Вот вторая коробочка такая. Тоже так тетрадки сложить. Вот тоже коробочку я сделала такую. Здесь вот джинсики, там все такое вот сложила. Вот такая вот коробка. Удобненько так. У меня просто некоторые вещи уже не умещаются вот в этот гардероб. И поэтому пришлось вот отдельно еще коробочку смастерить. А вещи, конечно, надо будет перебрать. Я сейчас начистила чесночка, лучка, морковки. Я буду делать салат хе. Вчера Сашка поймал щуку. Он каждый день, ну, через день, но ловит. Я ее замариновала в уксусной эссенции. Она уже готова у меня. Сутки простояла. И я буду делать сегодня салат хе.
Пока только добавила все по вкусу. Потом чесночок туда. Сверху вот так вот. И сейчас у меня нагревается маслечко. Сейчас оно нагреется. Прям, чтобы аж до дымка оно нагрелось. Я ошпарю это все, накрою крышечкой. И прям можно будет уже... Я даже сразу ем. И, между прочим, если кислоты мало, я добавляю просто уксусной кислоты. Так, вот так вот. Тут у меня, знаете, что еще стоит? Сейчас покажу. Хурьма замороженная, потому что ее так есть невозможно. Что-то вот я в этот раз купила, она вот такая вот у меня жесткая. Я положила на сутки ее в холодильник, сейчас вот разморозится, и можно будет кушать. Она не будет так сильно вязать рот. Ну, можно сказать, что вообще будет, не будет вязать. Так, сейчас вот все ошпарим. Все, будет салатик готов. Буду дальше уже приготавливать еду. О, на улице так хорошо, тепло. Вывела вас погулять. Сейчас иду в Магнит. Мне надо крем для депиляции купить. Красота, тепло, хорошо. Надо будет вечером вывести детей погулять тоже. Вытащить их. Сейчас что-то никак никто не захотел, но они сейчас чай пьют. Покушали, чай пьют. Сейчас не хотят идти. Сейчас я все магазины оббегаю, а потом, чтобы не по магазинам, чтобы с ними не ходить. А так одни пойдем. Мы всегда вон туда в парк ходим гулять. Так, сейчас немножко покажу. Ну, у нас, как всегда, кот шуршит. Немножко покажу вам моих покупочек. Объясню, что зачем. Вот этот вот глискур купила. Это как, ну, у Миланы очень длинные волосы и очень тяжело расчесываются. И я его взяла. Но стоит он не дешево, там 300 с чем-то рублей. Ну, я попробую, что это за вещь такая. Все очень хвалят, типа говорят, расчесывать так. В общем, попробую, скажу потом. И, как обычно, взяла себе крем-депилятор. Это все в Магните. Так, яйца взяла десяток. Молоко. Это Простоквашино. Очень выгодно получается, 1,5 литра, и всего там около 100 рублей что-то оно стоит. Так, вот такие вот конфетки взяла. Я люблю с арахисом, типа, ну как звать? Сникерс с арахисом. Так, Чио Рио взяла конфетки, это Миланины любимые. Батончики это и Кирюша и Милана любят, тоже взяла такие конфетки. Вот эти творобушки с ванилью взяла. Вот таких сырков уже расхватали, один остался. Так, взяла массу с курагой. Очень хорошо Кирилл ест, я люблю. Папа у нас любит, Милан не очень. Так, батон обыкновенный, бананы. И взяла 2 курицы. Повадились мы курицу коптить. А, еще масло просто взяла. Все, вот все мои покупочки на сегодня. В одном Дикси я потратила 1324. Это со скидкой. Без скидки получается... Не знаю, тут еще скидка какая-то прошла у меня типа скидка 98 рублей. Не знаю, конечно, что за скидка. Вот, все, и вот так вот я сходила за продуктами в магазин. Самое, что дорогое, это вот эта вот вещь. Я не знаю, но пахнет очень хорошо, и состав тут мне понравился. И вообще вот эта вещь я попробую и сама тоже расчесываться. Очень тяжело расчесываются волосы, но вот это вот, ну, говорят, что даже когда он подсыхает, нет такого состояния слипшихся волос. Вот и все. Так, нашла я чек, сколько стоит этот глискур. Глискур стоит 369,99. Экспресс-кондиционер, безупречно длинные волосы. Вот именно вот этот вот. 369 рублей. 99 копеек. В общем, 370 рублей. Вот эта вот вещь стоит. Я не знаю, когда он бывает по акции, но сейчас вот нет по акции. Я его взяла так. Ага. Темнота какая. Вышли погулять чуть-чуть, вечер. А сейчас еще... Сейчас скажу, сколько время-то. Время 17:43. Без 15:06. Вот, смотрите, без 15:06. Ну, так темно уже. Куда пойдем?
Что, пойдем куда-нибудь? Ты идешь? Я вообще люблю по вечерам гулять. Так прикольно, все красиво. Ну, если бы Милана сейчас не пошла бы со мной гулять, то я бы сама пошла бы гулять. Пошли прогуляться. Хороший вечер. Мне так нравится. Нравится, когда окошки горят вон там, в домах. Красота. Правда, сыро немножко, лужи на дороге. А так, все вообще гулять прям замечательно. Я еще хочу вот посмотреть, как она камера-то снимает. Ну, тут прям фонари. Без фонарей вот надо просто посмотреть. Просто я снимаю сейчас на другую совсем камеру, хожу уже. Давно, кстати, влоги месяца 2-3 точно я снимаю на другую камеру. И мне кажется, качество моего видео поднялось. Я так думаю. Вы напишите в комментариях, как вы считаете. Ну, сейчас бы, если бы со мной бы Милана не пошла гулять, я по-любому пошла бы сама гулять. Потому что погода хорошая, великолепная, можно прогуляться. Немножко ветерок, конечно, но это не так заметно. Вот тут почти нет фонарей. Нет, вот один светит. Наверное, ничего так, видео-то качество будет нормальное. Постоянно показатели прыгают. 2. Ну-ка. Если вот так вот. 1,8. ISO. Самое большое, наверное, ISO сейчас повысилось. Наверное, качество будет немножко похуже. Так, погода не акти. Началась какая-то изморозь. Прям вот такие вот мелкие-мелкие капельки прям капают. Прохладненько. Мы уже идем домой. Всем пока. Пока-пока.